Дорогие друзья, приветствую вас на моем канале, с вами Тарас Березовец. И сегодня окончательно была подтверждена информация относительно гибли в провинции Восточный Азербайджан президента Ирана Ибрагима Раиси, сопровождавшего его министра иностранных дел Абдалахиана и других семи членов делегации. Все они сегодня официально объявлены погибшими в результате авиакатастрофы. Официальные иранские СМИ сообщают о том, что общепринятой официальной версией авиакрушения будет считаться техническая неисправность, что в принципе закономерно, учитывая то, что Иран длительное время находится под западными санкциями, из-за этого он лишен возможности возобновления поставок запчастей и как предполагается за официальную версию будет принято то, что этот самолет, этот вертолет, прошу прощения, не получил должного, должного технического сопровождение, что в конечном итоге привело к его авиакатастрофе. Однако для нас важен факт, что военный преступник, ближайший соратник военного преступника Путина, уже теперь мертвый президент Раисий, понес наказание, а также вместе с ним были наказаны другие члены официальной делегации, сопровождавшие его за те военные преступления, которые были совершены в Украине, которым причастен преступный иранский режим. Ну, сюда надо добавить также нападение на Иран непосредственно вдохновителя которого являлся теперь уже погибший президент Ирана Раиси, а также внутренние чистки, убийство диссидентов иранских, к чему приложил руку тегеранский мясник. Именно такое прозвище Раиси получил как член суда по вынесению смертных приговоров иранским диссидентам в 1988 году. Ну, как говорится, земля ему стекловатой. Тем временем продолжаются чистки в Российском Министерстве обороны. Сегодня был уволен ближайший соратник уже бывшего министра обороны Сергея Шойгу, Юрий Садовенко, этнический украинец, кстати, человек, уроженец Житомира, который выбрал для себя не свою родину, а выбрал для себя русский мир, закончил Рязанское Училище ВДВ далее попал в обойму Министерства чрезвычайных ситуаций, стал ближайшим соратником Шойгу, везде его сопровождал, руководил аппаратом министерства, получил э, ранг генерал-полковника и этот человек теневой, еще более теневой, чем ранее арестованный Тимур Иванов заведовал всеми делами. Шойгу был причастен к его черной кассе и вот этот персонаж сегодня был отправлен в отставку. Хорошо это или нет, ну я бы сказал так, скорее это потеря, при том, при всем, что человек мерзавец, отказавшийся от своей родины, открестившись от своего народа, тем не менее присутствие подобных коррупционеров в окружении Сергея Шойгу создавало серьезнейшие проблемы для российской армии, поскольку они разворовывали в миллиардных масштабах российский военный бюджет. Естественно, каждый подобный коррупционер, который наносит ущерб национальной безопасности нашего противника, это наш союзник. Еще раз повторю, ну, в кавычках понятно, но тем не менее. Ну и вот этот сегодняшний значит, коррупционер Садовенко был отправлен. В отставку ходят слухи о том, что Садовенко следом за Ивановым также ожидает казенный дом, иными словами, его отправят в СИЗО, поскольку он будет проходить точно по таким же делам, связанным с получением взяток, коррупцией многочисленной, тем более там все переплелось, бразильский сериал, бывшая жена Садовенко ушла к Тимуру Иванову, у них такой получился Тройничок, назовем это так. Вот, одним словом, перепрылись судьбы и жизни. И будет, согласитесь, несправедливо, если Тимур Иванов получил бывшую жену Садовенко. А Садовенко, который причастен был ко всем темным делишкам Шойгу, ничего, собственно говоря, не получит. Ну, очевидно, что его... Также будут сейчас раскручивать российские карательные органы. Тем временем первым замом нового министра экономиста Белоусова был назначен сегодня также непрофильный э, чиновник, не имеющий никакого отношения к военному министерству Олег Савельев. Он теперь будет руководить аппаратом министерства. Это не член команды, сразу скажу, нового министра Белоусова, поскольку он считается таким одиночкой, у него нет собственной команды. И вот этот самый Савельев известен только тем, что в течение 14-15 годов занимал пост, которого сейчас уже нет, он ликвидирован, был такой пост министра правительства РФ по делам Крыма. И после того, когда Савельев с этой должности был уволен, эту должность в конечном итоге ликвидировали. Он был непродолжительное время, заместителем министра экономического развития. Но еще раз повторю, это точно такой же случайный персонаж Министерства обороны, как и сам Белоусов. Это все вызывает определенное напряжение среди российских кадровых военных, которым в случае очередного гражданского, особенно в военное время, понятно, публично они заявлять ничего не будут, но недовольство растет, о чем заявляют близкие к российским военным кругам про военные каналы. Тем временем Россию подозревают теперь уже с фактами на руках в совершении диверсии против стран Европейского Союза. Ожидается, что завтра спецслужба Норвегии, агентство по безопасности, оно расшифровывается PST, завтра публикует большой доклад, в котором будут проанализированы российские диверсии, а также их угроза против важнейших военных объектов НАТО. Сообщается о том, что ряд стран, сейчас точно так же и НАТО, проводит собственное расследование относительно странных актов саботажа и диверсии. Вот один из них, который уже практически является доказанной диверсией. 7 октября минувшего 2023 года контейнеровоз, контейнеровоз с российским экипажем New New Polar Bear который зарегистрирован официально в Китае, но экипаж российский, который вышел из российского порта Калининград, это Калининградская область, бывшая Восточная Пруссия. Он повредил газопровод Болтик-Коннектор. То есть предполагается, что этот самый корабль Полар Бер который сопровождался российским ледокольно-транспортным судном, судном с атомной силовой установкой Севморпуть, именно в тот момент, когда он проходил над газопроводом он повредил его намеренно своим якорем. Однако корабль нельзя было задержать для проверки, так как в тот момент он находился в международных водах. Позже он обошел побережье Норвегии и отправился в, Нарха... в Архангельск. На обратном пути э, финские морские службы предупредили своих норвежских коллег, однако те посчитали, что оснований для ареста судна и обыска недостаточно. И вот. Эти пикетные доказательства в конечном итоге были найдены. Они были обнаружены две, две недели спустя, и вот завтра, как ожидается, вся эта информация будет обнародована. Серия очень странных диверсий, которая произошла в первую очередь на различного рода трубопроводах, и не только на них, в Балтийском море, теперь, как ожидается, является результатом действий российских спецслужб. Также зафиксированы многочисленные факты шпионажа, в частности, в Антарктике, где Россия активно проводит свои собственные шпионские, прошу прощения, в Арктике, где Россия проводит свои шпионские действия, действуют активно ее ядерные подлодки на этом, а также суда которая гражданские, на самом деле, выполняющие военные цели, которые оснащены гидролокаторами и другими технологиями военными, которые позволяют сканировать дно. То есть пока все, все внимание сконцентрировано сейчас на войне в Украине, Россия тем временем активно пытается проводить шпионаж и разведывать ситуацию на севере в Арктике. Тем временем один из до недавнего близких соратников Кремля, Премьер-министр Индии Нарендра Моди сегодня подтвердил, что Индия официально примет участие в мирном саммите по Украине, который пройдет в Швейцарии 15-16 июня. Индия, как я в принципе и прогнозировал, ключевая интрига заключалась в том, что он примет участие в этом саммите Индия и Китай. По поводу Китая пока определенности нет, а Нарендра Моди уже воткнул свой ножичек в спину Путину, сделано это очень изящно, он заявил о том, что Индия должна принять участие в саммите по Украине в Швейцарии, и поскольку это поддержит голос глобального Юга. Более того, она будет участвовать, он заявил, во всех важных саммитах, которые продвигают в повестке дня глобальный мир безопасности и развития. Красиво, согласитесь, набор слов, который обосновал то, что Индия не поддалась на посулы и уговоры Москвы. А мы знаем, как Сергей, э, э, Сергей Лавров активно пытался торпедировать участие стран глобального юга в швейцарском саммите, уговаривал, кому-то угрожал, кому-то обещал, но в данном случае не сработало. Все это происходит на фоне того, как, э, что Индия до недавнего крупнейший покупатель российских вооружений более 30%. Того, что Россия продает на экспорт, поступала в Индию. Теперь постепенно начинают от них отказываться. Как и Китай, который покупал 21% совокупно российского военного экспорта. Одним словом, есть причины, американцы пообещали взамен. Индии перенести частично производство собственное, которое до этого было размещено на территории Китая. Одним словом, вся эта история срабатывает. Индия, так крупнейшая страна глобального Юга, которая подтвердила участие в саммите ранее. От участия в нем отказался президент Бразилии Луис Досилва. Также отказался президент. ЮАР Сирил Рамафоса, а вот Китай до сегодняшнего дня никакой определенности не дал. То есть, сохраняется интрига, опять же, связанная с визитом Си Цзиньпина во Францию, где он встречался с Макроном, и это являлось предметом крупнейших и самых сложных переговоров. Одним словом, Индия уже не с Россией, а Китай, возможно уже находится на пути. Одним словом, Китай, как я ранее говорил, может принять участие в, этих, в этом саммите не в качестве полновесного участника, а в качестве наблюдателя. Но, как говорится, это сильно, сильно сути не изменит. Тоже такой себе хороший ход. Создать дополнительные проблемы для русских. Одним словом, будем наблюдать, ситуация ближе к швейцарскому саммиту будет развиваться, до него остается меньше месяца. Вот тут еще Парижские Олимпийские игры и перемирие, к которым активно призывал Запад, призывал Китай надавить на Россию. Одним словом. Все это создает серьезное поле для предположения. Неприятности сыпятся как из рога изобилия. В Москве считают, что все это может быть, скажем, цепью не случайных событий. Они, как всегда, любят заниматься конспирологией покушение на словацкого пророссийского премьера Роберта Фицо, гибель президента Ирана Ибрагима Раиси. Одним словом, они уже выстроили такую цепочку. Маргарита Симонян уже сказала, что все это является звеньями одного глобального конспирологического заговора, естественно, против России. Но потеря Раиси, это действительно очень серьезный удар сейчас по русским. Там все сейчас завернется, закрутится очень сложно, поскольку Раиси рассматривался в качестве э, наследника для духовного э, вождя, духовного лидера Ирана Хаминеи. И вся эта история теперь породит конспирологические слухи о том, что его как раз-таки могли ликвидировать его конкуренты в борьбе за эту должность. Так что в Иране все только начинается, как говорится. Внутренняя борьба ⁇ это все нам, безусловно, сейчас на руку, поскольку это происходит в стане нашего врагам. Такие у нас новости на сегодняшний вечер, друзья, 20 мая 2024 -го года. Спасибо за просмотр этого видео. Обязательно подписывайтесь на канал, лайкайте, шарьте, комментируйте трансляцию, друзья. Посмотрите также вчерашний мой ролик, который я записал по поводу обстоятельств и всех подводных камней, связанных с авиакатастрофой Ибрагима Раиси. И интервью ранее, которое было опубликовано с одним из лидеров белорусской оппозиции Павлом Латушко. Кстати, очень хорошее качественное интервью. Сегодня уже получили отзывы. И не от кого-нибудь, а от картофельного дуча. Я задавал много вопросов по Латушке. Один из них, очевидно, ну, понятно, что все это отсматривается, поскольку Латушка одна из самых ярких личностей в среде белорусской оппозиции. И вот один из вопросов, который я задал по поводу коррупции среди белорусских силовиков. Ну, казалось бы, вопрос нетривиальный. Да? И вот сегодня на встрече с главой Комитета государственной безопасности Иваном Кертелем, Лукашенко, ни, как говорится, ни сила не впала, как у нас говорят, неожиданно э -э сказал, а что у нас с коррупцией силовых органов? Бываем под копирочку, под копирочку. Как говорится, совпадение, не думаю. Ну, что ж, посмотрим, как они озаботились, засуетились. Одним словом, как говорится, э -э задницу этому картофельному дуче мы такие подпалили. Э -э одним словом, друзья, посмотрите, не пожалеете интервью с полом Латушко, берегите себя. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава українському спецназу і смерть ворогам! З вами був майор української армії Тарас Трасберезовіс, друзі. До нових встреч! Пока-пока!